Здравствуйте, дорогие друзья! Приветствую вас на своем канале. Меня зовут Александр. И сегодня будем говорить о стригущей машинке. Итак, в условиях жесткого локдауна, когда ничего не работает, стал вопрос, а как же постричься? Вопрос личной гигиены. Каждый решал эту проблему по-своему. Кто-то отпускал волосы, кто-то пытался постричься сам, кто-то ходил к знакомым. Правдами, неправдами люди стриглись. В нашей семье вопрос стрижки всегда решался в домашних условиях. Меня стрижет супруга. Я, к сожалению или к счастью, ее не стригу, она ходит в салон. Долго было именно так, пока не родился сын, и у меня не появился свой собственный клиент, которого я тоже стригу. Когда-то давным-давно была приобретена стригущая машинка компании Philips, модель HC5040, которая обладала такими интересными функциями, как самозатачивающее титановое лезвие, очень большой диапазон регулировки длины волос, которые можно состригать, но спустя определенное время аккумулятор уже не стал держать не так долго и столкнулись с проблемой необходимости ее замены. Что касается встроенных аккумуляторов в мелкую бытовую технику, я в прошлом видео, где общались на тему электробритв, поднимал вопрос, что даже средние устройства по ценовому сегменту уже оборудованы литий-ионными и литий-полимерными аккумуляторами. А именитые бренды продолжают пичкать нас никель-металлогидридными. Удобства в этом, конечно, мало. И когда возник вопрос смены стригущей машинки, я четко для себя определил, что следующая стригущая машинка будет с литий-ионным аккумулятором. И точка. Но поскольку у именитых брендов стригущие машинки с литий-ионным аккумулятором уже переваливают за существенный бюджет, пришлось обратить внимание в сторону производителей из Поднебесной. И на удивление я не был разочарован. Итак, героем сегодняшнего обзора будет представитель компании Riva, модель RE6501. Вот ее коробочка. Сказать, что она выглядит премиально, наверное, нет. Но для функций транспортировочных она вполне себе подходит. Так чем же, собственно, меня так заинтересовала эта модель RE6501? Казалось бы, китайцы все, что могут напичкать, прослужат не больше 3 месяцев, а дальше только на свалку, потому что некомплектующих ничего ремонту не подлежит. Но нет, данный обзор я снимаю уже через 9 месяцев с момента приобретения данной машинки. И я до сих пор не разочарован. Чего стоит только сам комплект поставки. Здесь мы имеем универсальный чехол для переноски на замочке, куда помещается сама бритва, несколько насадок и даже расческа, что удобно, если вы планируете проводить выездные сессии для подстригания. Также в комплекте присутствует инструкция на английском и китайском языке. Сама стригущая машинка, вот так она выглядит. Удобно ложится в руке. 1, 2, 3, 4, 5 насадок для разной длины волос. Масленка. За 9 месяцев я, если честно, еще ни разу ею не успел воспользоваться. Запасной литий-ионный, наверное, литий-полимерный аккумулятор. Запасной. Судя по размеру, это типичный аккумулятор из серии 16850. К нему адаптер питания и переходник на нашу вилку. Комплект более чем достаточный. Ничего такого сверхъестественного я здесь не ожидал увидеть.
но переносная сумочка меня приятно удивила. Из необычного, что бросилось в глаза, это сам момент одевания вот этих насадок. То, что они были там 4 стандартных, 4, 6, 7, 9 и 9, 12 миллиметров. И еще одна насадка непонятного для меня назначения. Нету указаний длины волос, просто такие прорези и все. Смогу предположить, что это какая-то филировочная насадка или что-то из этого. Если честно, еще ни разу не применял, надо будет как-то раскодироваться в этом направлении. Значит, по самой машинке, что могу сказать? Вес у нее, в принципе, такой не маленький. Как для мужчины, она лежит хорошо, вес ее не ощущается. Но супруга в первый раз, когда начала ее стричь, сразу сказала, что для ее руки она все-таки тяжеловата. И я думаю, если ее кто-то возьмет для профессионального применения, то тоже скажет, что за целый день рука почувствует этот вес. Что же привлекло меня в этой машинке? Ну, мы не будем говорить, что индикация заряда это самое банальное, но тем не менее это сыграло тоже свою определенную роль. Больше всего меня привлекло это бреющая головка. Она керамическая, а металлическая часть с титановым напылением. Что это дает? Керамика, она износоустойчива, не так иступляется, и качество стрижки длительное время сохраняется высоким. Поэтому было решено обратить внимание на такой тип стригущих машинок. Но в этой медали есть и вторая сторона. Керамика сам по себе хрупкий материал. И за 9 месяцев мы успешно успели одну такую насадку разбить. И пришлось подождать, пока придет новая. Около месяца пришлось ждать, но аналогичная встала сюда как влетая, бреет также хорошо. Так что это не была проблема. Что касается самого корпуса. Корпус выполнен влагозащищенным, то есть вы можете промыть саму бритву где-то вот до сюда, спокойно под проточной водой, не разбирая ее. Понятное дело, что на контакты вода попадать не должна. На самом корпусе есть поворотный механизм, который отвечает за длину вылета самой бреющей части. Таким образом вы регулируете даже без насадки длину среза в пределах от 0,5 до 2,5 мм. В профессиональных сегментах это называется так, как-то так, открытый нож, закрытый нож. Вот. Это если вы делаете переходы плавные, вы можете очень гибко этот вопрос настраивать. Это удобно. Также удобным моментом считаю наличие цифровой индикации заряда аккумулятора. Заряд отображается только в виде 10, 20, 30, 40, 50 и так далее. Что поначалу меня удивило, когда я получил эту бритву, на экране отображалось 80% заряда. И где-то 3 раза я успел постричься сам, плюс постричь, наверное, раза 2 сына. Я не увидел изменения процентов заряда. Думал, не работает эта функция. Но спустя какое-то время проценты были сменены на 70. И я понял, что он не показывает промежуточные значения. Но это не есть проблема. Особенно в том случае, когда срок работы от одного заряда, от 0 до 100%, ну это, наверное, месяцы при домашнем использовании. Первый раз мне пришлось зарядить машинку спустя, наверное, 3 месяца после того, как я ее приобрел. Это отличный результат, просто шикарный. 3 раза постричься самому и 3 раза постричь ребенка, и только после этого была необходимость зарядить аккумулятор. Это я молчу еще о том, что в комплекте вы имеете дополнительный аккумулятор, сменный, который тоже заряжен был на 80%, я специально проверял. И даже если вдруг вы столкнетесь с ситуацией, что срочно нужно постричься, а
тот, который внутри разряжен, все делается очень просто. Вы раскручиваете корпус, вытаскиваете один, вставляете другой. И вы уже готовы к работе. Пожалуйста. Повторюсь, что до этого была у меня Philips с никель-металлгидридным аккумулятором. Там о такой фишке мечтать даже не приходилось. Хотя стоимость этой бритвы, машинки стригущей, была выше, чем это. И заменить там встроенный аккумулятор, это был целый квест. Найти аккумулятор, выпаять, впаять, плюс разобрать, чтобы не было видно каких-то повреждений, это не представлялось возможным. А здесь пару движений рукой и все, и у вас аккумулятор заменен. Даже если у вас здесь выйдет аккумулятор по сроку службы, вы спокойно можете этот корпус разобрать и поставить внутрь новый аккумулятор. Это не будет тем же уровнем квеста, как у Philips. Это я вам гарантирую. То аккумулятор здесь сильная сторона. Производитель заявляет, что время использования от полного заряда это 4 часа непрерывной работы. Это просто, я не знаю, что нужно делать, чтобы столько в домашних условиях что-то постичь. А если вы приобретаете для профессионального применения, то 4 часа здесь, плюс 4 часа здесь, у вас один рабочий день обеспечен. Хотелось добавить, за то время, пока я пользовался именно этой моделью 6501, производитель выпустил усовершенствованную модельку 6501T, в которую добавил режим турбо, сменил мотор на более мощный и изменил принцип одевания самих этих насадок, что мне показалось таким существенным апгрейдом данной модели. И если вы планируете приобретать в ближайшее время себе такую машинку, я бы рекомендовал вам именно на новую модель обратить внимание. Напомню, что она называется индекс 6501T. Как я уже упоминал ранее, в нашей семье стригусь не только я этой машинкой, но и также маленький ребенок. Стричь его начал, наверное, где-то с годика и чуть-чуть выше. Так вот, благодаря тому, что эта машинка очень тихая, это ее работа, спокойно можно применять для стрижки детей. Они не боятся. При этом, при всем, когда видел он, как мама стрижет папу, в принципе, этот звук не ассоциировался у него ни с чем таким страшным, пугающим. И когда я первый раз попробовал постричь его, это было просто, на изи. Поэтому имейте этот в виду вариант, если вы планируете стричь маленьких детей. Не переключайтесь, оставайтесь на канале. Дальше будет обзор, батл, скажем так. До встречи в новом видео. Всем пока!